Друзья, всем большой привет! Мы на даче. Эти слова прямо как бальзам на душу. Как я люблю здесь бывать. У нас сегодня теплая погода, всего -5. 3 дня шел снег. Муж чистит сейчас у нас дорожки до бани, до сарая. Еле пролезли до крылечка, крылечко тоже. Уже я и почистила лопаткой, и помела. В общем, пробралась домой. Я хочу показать, друзья, кто со мной давно еще не знает, ну и кто новенький на моем канале. Мы купили печь. Купили и уже установили. Вот такая вот печь у нас. Это сибирская печь. Приехала она к нам из города Новосибирска. Называется она Верона 200. Она чугунная. Очень красивая, я так ее полюбила, она мне так нравится. Вы посмотрите, какая красотка, друзья. Вот такая вот Верона. Здесь можно на ней готовить. Вот такую трубу мы покрасили. Ну, я имею в виду, что покрасили. Там, где покупали печь, там у них производство. И вот эти все трубы тоже они нам собирали. К нам приходил печник. Вот этот печник нам посмотрел, как он все будет устанавливать. Мы с ним все обговорили. Вот, и потом, где печь покупали, еще раз повторяю, там производство, они нам нарезали и собрали комплектацию всех этих труб, всей этой системы, которая к этой печи подходит. Лист вот этот вот тоже все они нам красили. Все они нам вырезали. В общем, всю комплектацию мы у них вот так купили. Конечно, это все было не крашеное. Черный вид, такой черную трубу захотела я. Как мы здесь, у нас печник пришел, когда здесь все посмотрел, говорит, да, мне здесь все понятно, пойдемте на улицу. Вышли на улицу, он посмотрел, ну, что там вот труба будет. Вот, я говорю, а какого цвета есть? Он говорит, ну, в вашем случае, так как у нас дом такой серо-голубой, вот, покажу, выйду на улицу. Он говорит, ну, в вашем случае только такая серебряная. Я говорю, ой, нет, я не хочу вот это, чтобы блестело. Нет, нет, ни в коем случае. Я прям сразу отмела. А какой же вы хотите? Я говорю, черный. Черный к такому серо-голубому дому не подойдет. Я говорю, ну, а мне подойдет. Промолчал такой. В общем, заказали мы. Вот, нам покрасили, собрали комплектацию и вот установили. Уже раза 4 мы эту печку затапливали. Она греет вообще очень хорошо. Ну, чугун, что там говорить. Вот. Почему мы установили печь? Как бы, зачем как бы нам вот этого еще траты лишние? У нас электрический котел, газа у нас здесь нет, так как дача используется только в летний период. Зимой мы приезжаем на новогодние каникулы, иногда по выходным, ну где-то 2 раза в месяц, раз в месяц, чтобы почистить дорожки, как вот я кормлю птиц, посмотреть, не замерзла ли у нас здесь вода. Котел электрический у нас, ставлю я на 10 градусов всего. Вот так поддерживает на комнатной температуре 10 градусов, и он так поддерживает. Но в прошлом году у нас была очень зима суровая для нашего региона, у нас Нижегородская область, и 42 градуса на улице, вот этот ледяной у нас дождь, кто в Нижегородской области, по-моему, в Московской области тоже был, и в некоторых регионах, не только у нас такой ледяной дождь был, а потом все замерзло. В общем, после ледяного дождя у нас заморозки сильные начались. Ночью было -42 градуса. Это для нашего региона что-то непостижимое. В общем, ледяной дождь свалило все эти провода, по которым к нам сюда в деревню идет свет. И у нас, заметьте, в -42 ночью, -30 днем не было света в нашей деревне. 3 суток. Представляете, 3 суток. Котел отключился, батареи у нас замерзли. И котел, когда дали свет через 3 суток, он не включился. Вот это все попало на в будние дни, когда нас здесь не было. Вот. И ой, у нас там какой-то снежок хороший идет опять. В будние дни нас не было.
Вот, и мы не знали об этом. У нас никакого ни чата, ни сайта, ничего. В общем, сидели и не знали. Когда приехали, в пятницу мы поехали вечером, что-то так заходили, приехали, а у нас дом-то весь ледяной. А котел-то у нас не включен, батареи замерзли, унитаз лопнул. Вот где сам унитаз лопнул, где вода в унитазе, вот этот сливной бачок лопнул, краны все полопались, из них торчали сосульки. В общем, здесь беда бедой была. Поэтому мы все сменили, и в эту зиму у нас началось опять. В общем, после этого ледяного дождя эпопея идет год. Почти с этим светом у нас бесконечно по двое, по трое суток нет света. И мы решили, а грели мы вообще и феном, и пылесосом. Нагревался пылесос, это было что-то. Соседи друг к другу бегали, пусть не у нас только, а на всей нашей улице и в деревне вообще. У многих замерзло все, в общем, было такой ужас. И мы решили поставить печь. Долго выбирали, сначала даже в Леруа Мерлен купили одну печь, привезли ее сюда. Ну, как-то она мне не понравилась, постояла, мы сдали ее, увезли обратно. И вот поехали уже там, где печи продают, где ребята занимаются не только продажей печей, но вот и помогают установить вот это все комплектующие. То есть они сами не устанавливают, а комплектующие вот эти все подбирают, изготавливают и привозят. Вот. И поставили вот такую печку. Вот я сейчас буду растапливать. Быстренько рассказала дома, а то скажут, зачем вы печь? Уже положила сюда дровишки. Сейчас затоплю. Будет дома тепло. От печки так тепло. У меня собаки. В прошлые выходные мы приезжали, топили. И они лежали вот здесь около печки. Старшая моя Люсенька даже вот на эту железку вот клала голову, но потом обожглась, потому что она очень горячая. Вот, так как вот этот вот дровник, я решила здесь дрова. Они сухие, всегда имеются вот под рукой, как говорится. Мы уже прошу, мы как сожгем немножко, он подносит, опять принесет, и мне удобно здесь затапливать, либо он затапливает. Купили также кочергу, вот лопатку, вот так стену огородили, вот такой лист оставили еще. Для того, чтобы мебель у нас то есть рядом стоит, ну вот комод у меня стоит рядом, и я вот этот лист ставлю вот так, пока она топится, а потом, когда уже не нужно, вставлю обратно за стеночку, за плиту. В общем, мне вот так огораживает комодик здесь. Ну что, он не загорится, ничего, до него все равно расстояние нормальное, много, но чтобы нагревается, сильно нагревается. Вот, друзья, в общем, вот такая у нас новинка. Красота, что может быть лучше? Вот обожаю воду, плескаюсь в ней всегда, речки, моря, не выхожу просто из воды. И также огонь. И, наверное, все так, да, друзья? Друзья, помните, я вам показывала гирлянду, которую я в этом году заказала, а звезды у нее очень огромные, и мне в квартиру не подошли они. Ну вот, нашла на даче местечко, вот здесь вот у нас диванчик, вот над диванчиком. По-моему, смотрится красиво. Огромные, конечно, они звезды-то, они прям с мою ладонь. Ну, вот здесь вот нормально. Здесь вот диван у нас, и над диванчиком они будут так светиться. Сейчас вот при дневном свете это не так, но я думаю, вечером будет намного лучше и красивей. Пусть здесь будут радовать нас на новогодние праздники. Все равно приедем на пару-тройку денечков. Здесь в бане помыться, погулять, подышать свежим воздухом. Внуков привезем. Пусть порадуются. Елку я в этом году здесь не ставила. В прошлом видео показывала маленькую елочку электрическая, которую не надо наряжать, которая
включается в розетку и горит. Да, кто не видел предыдущее видео, можете посмотреть. Вот, я ее отдала дочке, она приехала сюда, говорит: мам, можно эту елочку взять? Вот она у нее на кухне стоит. Я говорю: да чего тут она без дела-то? Чего, на даче бываем редко, тем более зимой. А у вас-то каждый день она будет радовать. Бабушка нам такую красивую елочку, то есть моя мама подарила. И я ей отдала. В общем, гирлянды висят у меня на крыльце, на улице. Вот здесь, но еще есть парочку гирлянд, еще где-нибудь повешу. Пусть хотя бы гирлянды здесь будут напоминать, что скоро Новый год. Нет, цветочки здесь. Видите, как замечательно себя здесь чувствует традисканция. Посмотрите, какой пушок. И ни с одной стороны она нигде не присохла, не засохла. А в квартире сейчас при отоплении она так сильно сохнет. Хотя я с традисканциями дружу, они у меня и в квартире растут очень хорошо. Но все равно, смотрю, подсыхают. Стараюсь их поддержать, побрызгать, убрать подальше от батареи, но все равно этого не хватает. Вот в доме у нас здесь 42 градуса, ой, 42% влажности, а в квартире 35. Традисканции вот все-таки не любят. Да, любые цветы, наверное, не любят. Тут здесь вот у меня еще другая традисканция на окошечке стоит. Но она вот на окне чувствует себя немножко похуже. Наверное, нужно с окна ее убрать. Здесь вот все равно солнечные лучи на нее попадают. А может быть и холодно ей. В общем, вот тут вот около окна на столике вот такая вот традисканция. А здесь вот чуть-чуть похуже себя чувствует. Надо убрать тоже, может быть, на стол. Сейчас поставлю вот с другой стороны. Вот здесь у меня еще есть, знаете, какие цветочки? Вот такие вот. Как в народе они называются. Кто тещин язык, кто как, в общем. Кто щучий хвост. Сальциеверия, да? Правильно я называю, друзья? Язык сломаешь, пока выговоришь этот цветок. Вот тоже с квартиры привезла. В квартире растут плохо, а здесь вроде так ничего, получше. Еще у меня здесь герани. Ну, герани, конечно, любят мою дачу. Ну, не мою, а... Ну, мои герани у меня любят дачу. Ладно, так скажу. Вот одна даже вон цветет. Посмотрите, какая шапка у нее красивейшая. Вот такая вот. Вот они здесь, конечно, попушистее, позеленее. Поливаю их редко. Когда один раз в неделю, когда в 2 недели раз. Зелененькие, хорошие гераньки. Дом, конечно, они чувствуют себя хуже, опять же, потому что сохнет все от батареи, от этих. Вообще на даче лучше, да, в доме растут любые цветы. Вот, показывала уже я вам. Вот, приехал на дачу, и как-то мне грустно без моей полочки. Помните, вот здесь, на этом месте, висела полочка, которую я вам последние 2 видео показываю у меня в квартире. Вот эту вот полочку Прованс для тарелок. Висела она у меня вот здесь. Так она красиво здесь смотрелась. И чего-то я уже думаю, что, может быть, ее обратно привезти. Ладно, подумаю. Либо что-то тут нужно делать, потому что без полочки как-то угол какой-то пустой стал. И сразу и занавеска не играет. А вроде простенькая занавеска, такого не очень мне нравится этот цвет. Ну, сшита она нормальная, обычная, готовая занавеска для кухни я покупала. Вот, на рынке. Вот. Но как-то она вот с этой полочкой Прованс под тарелочки смотрелась красивее. Здесь еще вот у меня зайчики висели, фартуки с зайчиками. Как-то все было хорошо. Когда я вот это все нарушила, пустой угол стал. Ну и еще забрала самовар я домой. Здесь вот вместо вот этой конфетницы стоял самовар. И тоже какой-то вид был. Вот эта полочка Прованс, самовар. И какой-то такой уголок приятный, красивый. Ладно, облагорожу. Либо привезу полку обратно,
Ну, либо еще какую-то другую полку закажу и повешу тоже, потому что, да, хочется сюда вот какой-то прованской полочки. Печка у меня топится, уже все разгорелось, и я все закрыла, прикрыла. Там она горит, и уже идет очень сильное тепло от нее. Не смотрите, что у меня такие дрова грязные, можно так сказать. Вот эти все березы росли у нас на участке. И мой муж с зятем участок расчищали от берез. Они некрасивые березы были, тонкие, и зелень у них была только на верхушке, такие, знаете, как сорнячок прям. И вот они их рубили, пилили и вот складывали. И вот 3 года лежали они даже без навеса, вот эти дрова, у нас просто на участке за сараем в кучке. Вот, ну вот пришло время их использовать. В этом году мы пока не покупали дрова, на следующий год уже купим дров нормальных, ну а сейчас решили пока свои сжечь. Красота на улице-то. И из окна так хорошо смотреть. Весело. Надо мужу сказать, чтобы немножечко скинул с теплицы снежок. Чуть-чуть, а то уже много там накидала снега. Вот. Тихо. На улице сейчас было хорошо. Снега много. Почти все закрыло. Еще бы мои вот эти елочки маленькие закрыла, чтобы они не мерзли. Снег рыхлый, хороший. Еще не подтаивало ничего. Хорошо на улице. Выйдем немножко, я вам покажу. Елочки там свои. Ну а сейчас я еще хочу вот чем, друзья, заняться. Ой, сейчас занавесочку поправлю. Хочу заняться. У меня вот здесь, у нас, вернее, в спальне, здесь вот такой детский есть уголок. Все старенькое, что можно было, мы тут привезли. Это кровать киевская, уже мала моему старшему внуку. Он в 3 классе, а это кровать, ну, где-то, наверное, лет до 6, мне кажется. Вот, в Икее. Ну, сейчас покажу. Вот такая вот, наверное, узнаете. Она была не покрашенная, а я ее покрасила летом в белую краску. Белой краской, вернее, в белую краску, что говорю. Вот. Накрыла, покрывало у мамы взяли. Такое тоже старенькое, но мне оно нравится. Такое хорошенькое, голубенькое покрывало. За неимением ничего, да и даже если бы чего-то имели, все равно. Смотрите, какие раньше красивые покрывала были. Тут высоко, потому что лежат 3 подушки. Девать некуда, вот положила. Купили, ездили в Иваново с мужем, купили 3 подушки, я уже показывала. Ну, кто не смотрел, еще раз покажу. Вот такие вот замечательные наволочки я купила. А подушки уже заказала на Валбересе. Что-то не сообразила подушки купить. Вернее, не то, что не сообразила, я думала, у меня есть. Ну, другие чехлы на них в квартире одеты. Поэтому, думаю, закажу-ка еще одни. Вот заказала. Вот это мои 2 внука. Зайчики такие. И это мы решили, что наши собачки, как раз у нас черная собачка и рыжая. Вот это Люсенька, вот это Монечка. Вот с такими помпончиками в шапочке, видите? Собачки. А мой муж смеется, говорит, а это мы с тобой. Я говорю, ну и хорошо, я согласна. Видите, какие красивые тут. Вот. Ну, здесь вот такие картинки какие-то. Мы там из Геленджика привозили когда-то давно, лет 9 назад. Это моя старшая дочка летала в Грецию, оттуда привезла мне в подарок. Эту картину рисовала я на мастер-классе. Мне дочка младшая дарила сертификат на мастер-класс по рисованию. Вот я ходила. Это первая картина в моей жизни, друзья. Я в школе-то не умела и не любила рисовать. А тут я вообще была удивлена, что она мне этот мастер-класс подарила, потому что я прям курица лапа, это про меня. Вот. Ну вот, получилось, как получилось. Нам дали вот такую маленькую фотографию, вот такая прям маленькая. И с нее, вот с этой фотографии, мы вот эту вазочку с типа лаванды срисовывали. Там-то на фотографии лаванда была, но у меня получилось типа лаванда. Вот такие цветочки. Ну ладно, получилось, как получилось.
Это было первый раз, поэтому я от самого процесса была очень счастлива, друзья. Мне очень понравилось. И я думаю, что, наверное, я сама себе еще такой мастер-класс куплю и схожу. Вот. И вот у нас как бы дверь здесь, да, вот здесь вход. И мы так вот отгородили вот эту кроватку детскую, где у меня внук спит, пока старший. Я думаю, и младшему потом эта кровать перейдет. Вот так полочкой. Ой, у меня еще здесь даже тыквы стоят, видите? 2 тыковки еще остались. Остальные я уже и заморозила. Я так много ем тыквы, друзья. Так много, я ее прям наесться не могу. Вот эта вот тыква Атланта, если кто-то вот скажет, что... Вот я бы ее не стала выращивать. Хотя она сладкая. Она на вкус не кормовая. У нее цвет, когда ее варишь в каше, там добавляешь, или просто ее отвариваешь, там тушишь, или что-то с ней делаешь, она, цвет у нее такой желтоватый. Но я думала, и на вкус она такая. Нет, на вкус сладкая оказалась. Я, когда ее отвариваю, делаю себе либо муссы, либо соки, либо вот просто ем кусочками, отвариваю. Я сначала первый раз думала, наверное, должна была посластить. Нет, сладкая. Ну, а вот это вот мускатная или мускаде агро, она вот у меня на семенах написана была. Это вообще очень вкусная. Она вообще идет для выпечек, для пирогов. Вот этот сорт тыква, она такая вкуснейшая, несмотря на то, что она зеленая, как бы, да, это сорт такой, она созрела, это зрелая тыква, если ее разрезать, она очень такая прям оранжевая, запах у нее дыней пахнет, очень вкусная тыква. Ну вот, в общем, здесь у меня вот такая полочка стоит. Ну и для того, чтобы, если мы вот, например, сюда из прихожей входим, да, как бы кроватку не было видно, как бы она так вот из Геленджика долмены. Ой, раньше везли вот это все. Колокольчики из Карелии. Тут сортовала. Вот валам. Ой, раньше везли это все. Сейчас уже вообще вот куда ездим, ничего не покупаем. Вот. Сейчас больше покупаем какие-то футболки, ну, которые носить можно, да? Тапочки, футболки, чтобы в дело, чтобы вот это сносить все. А уже вот эти сувениры, вот я лично вообще не покупаю. Это было когда-то раньше, давно. Ну, вот это вот не выбросишь, вот все валяется. Тоже из Карелии такой карандашик. Курочка, это курочку сделала моя знакомая сама. Это ручная работа, вот такая вот интересная. Видите? Замечательная курочка у меня здесь сидит. Вот, хорошенькая. Разве такую выбросишь? Правильно? Мне кажется, ей самое место на даче такой красотки. Старая вазочка мамина. Вот этот подсвечник, это мой папа сделал из старой люстры. Она вся сломалась, какая-то сломанная люстра, которая никому не нужна. Вот он, видите, что придумал. Вот так вот. И сделал вот такой мне подсвечник. И я жгу в ней свечи. Аккуратно только нужно, конечно, все с этим подсвечниками. Всегда об этом говорю. Но мне он безумно нравится. Тоже мне тут стоит на даче. Когда-то давно я была в городе Одесса. Там живут мои родственники. И вот такую тарелочку я оттуда привезла. Она тоже у меня здесь. Ну, пока вот так лежит. Я все хочу ей подставочку купить. Вот для тарелок такие, да, пластмассовые подставочки, чтобы поставить ее. Ну, какие-то здесь вот это вот, конечно, мне вообще вот эти мишки не нравятся. Не люблю я вот такой декор. Ну, пока не выбросила, потому что у нас дети, бывает, берут, играют, кидают. В общем, собачка такая вот. Это прошлого года. Позапрошлого, вернее. Тигра-то у нас позапрошлого года был. Мне муж мой дарил в год тигра. Моя лаванда стоит, вазочка тоже мною. То есть был старый вот такой графин. Я его еле-еле отмыла, нашла в сарае там у родителей. Вот такие какие что-то нарисовала, какие-то бантики тут приклеила. Вот свою лавандочку поставила. Вот здесь вот тоже. Это подарок, я привезла. У меня родной дядь там живет в Киеве. Вот он, когда я была последний раз, в каком? В 2014 году, в 2014, то это в 2014, а то меня, я неправильно говорю. Друзья, вы меня простите, какие-то мои слова неправильные. Я все-таки такой сельский человек. У меня все по-простому. Вот, это сейчас как бы такие городские, они
более, конечно, грамотные. Мы-то как бы по старинке еще говорим, и вот неправильно говорю. 2000 в 2000, в общем, мне постоянно исправляют мои зрители. Ну вот, в 2014 году вот ездила в Киев, и мой дядя подарил, тоже она мне вот здесь стоит. Вот эту игрушку шила моя дочка сама. Вот тоже дарила мне на какой-то праздник давно, лет 6 назад. Ой, лет 6 назад тоже здесь лежит. Она тут вот ежика делала. Вот эта игрушка у нас в подарке в новогоднем у внука лежала. Тоже птичка сюда приехала. Вот. Ну, что-то такое, в общем, вазочки какие-то. Все, чего-то складываешь, книжки. Это вот тоже мой внук мне дарил. Он в детском саду, они тут наклеивали. Принес. Вот здесь вот у меня так вот она. В общем, вот такая полочка. И я принесла книги. Опять же, старшей дочке кто-то принес, как пенсионер, мужчина принес за ненадобностью. Она говорит: мам, мне не надо, тебе надо, а то, говорит, я не знаю, куда их девать, эти книги. Конечно, говорю, надо. У меня такая хорошая полка на даче. А тут и Дюма, и Сергей Есенин. Разве можно? Рука не поднимется такие книжки выбросить. В общем, хочу сейчас вот на эту полочку все это поставить. Но прежде чем на эту полочку я буду ставить, и мы будем с мужем чай пить, я пойду сейчас на улицу его позову и как раз вам поснимаю, пока там солнышко. А то сейчас солнышко скроется, уже не будет так снег блестеть. Друзья мои, а помните, это для тех, кто давно меня смотрит, такие старые зрители мои. Я всегда на даче начинала свое видео каждое утро летом вот с этого места, с крылечка. И все время вам говорила: здравствуйте, мои прекрасные зрители, я на даче. Вот. Так я еще не сказала вам, что мы это крылечко, с которым я показывала, застеклили. Вот так вот. Ой, мне так нравится, друзья. Мы обычно приезжали каждую зиму, каждый раз, каждую неделю, и здесь у нас лежал снег на полу. Вот, извините, но мы не успели покрасить полы, потому что начались морозы. Тут же, как мы только вот застеклили вот это все, и начались морозы. Краску купили, но покрасить не успели. Поэтому это дело, вот покраска крыльца, крылечко у нас тоже не крашеное. И покраска вот пола у нас осталась это на весну. Такие дела весенние. В общем, застеклили, я так рада, друзья. Потому что здесь нет снега, здесь тепло, здесь не дует, и мне безумно это нравится. Решила я застеклить вот так в пол. Вот, тоже нравится. Но все-таки, конечно же, немножко мы прикроемся. Купим весной тюльку какую-нибудь такую легкую, прозрачную. И я здесь повешу тюль. Но это потом. Пока зимой на нас некому смотреть. Наоборот, мне нравится, что все видно. Вот здесь вот у нас уже были. Здесь на этом столике у меня постоянно все лето стоит герань. Я вам тоже показываю. Вот такой вот скамеечка. И на эту скамеечку в Леруа Мерлен я купила вот такие вот замечательные сидушки. Они такие мягкие, велюровые, очень красивого цвета. Вот, купила 2, но муж мне в магазине говорил: купи 3, мало будет 2. Я говорю: да нет, достаточно. Ну, в общем, не знаю, если... Конечно, наверное, скорее всего, троем-то мы и не усядемся здесь. Тут место для 2 человек, чтобы свободно сидеть. Но по красоте, мне кажется, можно было и 3. Ну, неважно. Купила 2, и пока хватит, и покупать больше не собираюсь. Пусть так. Мне так нравится. Мы сейчас вот здесь вот с мужем присели и смотрели на елочки, на снежок, как он шел. Так хорошо. Сегодня светит солнце, как чувствовала, что мы приедем, как будто нам обрадовалось наше солнышко. Вот, а здесь вот такие узоры на окне. В городе такого не увидишь. То есть, хотя немножко узор, мало, но все равно есть. И я через солнце так смотрю, выхожу. Мне так нравится, друзья. Ну ладно, пойдемте походим по саду. Вот я уже говорила, мы почистили дорожки. Вот
как лопату видно, вот такой высотой и был снег. Я уже накормила, друзья, моих птичек. Конечно же, я только в первую очередь приезжаю и в первую очередь кормлю птиц. У меня вот такие кормушки на березовых палочках. Здесь, вон, я их накормила, они уже тут швырялись, ели. Вон они, их слышно. Слышите? Посмотрите, как блестит у нас снег. Ой, как красиво. Кушайте, кушайте, не буду вас пугать. И из квартиры, помните, я показывала вам, я на подоконнике поставила кормушку. В общем, отказалась я от этой идеи. И все-таки я привезла кормушку сюда. Да, начали пачкать мне все дома. Муж мой снег, видите, дровницу там очищает, все кидает. Дорожки мы все. И стоянку он прочистил, очистил все. В общем, вот сюда привезла. Здесь вот наш зять жарит шашлык. У нас обычно шашлычница стоит вот там около этой, как ее, беседки, забыла, господи, простите, называется, около беседки, но там снега много, мы там не чистим у беседки, и решили принести вот ему сюда мангал, ну и сюда вот такой короб поставили, чтобы он сюда кастрюльку мог поставить с шашлыком, ему удобно было. Ну я сюда и кормушку тоже поставила свою. Посмотрите, как красиво. Так радостно, что... Ой, знаете, пойдемте сначала я покажу вам. Может быть, кому-то интересно. Ну, это быстро, кому не интересно, можете перемотать это. Я обещала вам показать. Труба какая у нас от печи. Высокая. Вот она какая. Вот она какая труба. Вот она какая. Выше нашего дома, выше крыши. И пока покрасили мы ее в черный цвет. Да, удивлен очень был печник у нас, что она у нас будет черной. И долго мы ждали пока, целый месяц ждали, пока нам покрасят ее и соберут. Очередь такая была у них. Ну вот, дождались. В общем, не знаю, чего он говорил, что серебряную нам надо, чтобы она тут блестела. Мне вот совершенно ее не надо было. В белый они не красят. Только мне сказали, вот серебряная, в черный и в коричневый. Все. Ну вот я решила в черный. Так вот покрасила. Мне кажется, хорошо. Мне нравится. Самое главное, мне нравится. Правда ведь? Нам ведь здесь жить. Вот. В общем, тут тоже елочка у меня. Снежок блестит, да. Уже, вот знаете, в каком-то видео, когда только началась зима, я укрыла свои розы. Это мои розы торчат. И я говорила, что надо розы отсюда убрать, что так они некрасиво без снега пока смотрятся. Потому что были видно вот эти вот укрытия так некрасиво, потому что это передний план все-таки. Ну, сейчас вот снегом забросало, и ничего не видно. Никаких розочек. Тут у меня розочка спит. Елочки мои связанные, туечки. Это брабанта у меня 3 штучки здесь. Вот. Здесь вот такая вот сосна. У меня красавица. Можжевельник вон. Вон там еще сосна. Вот она. Я жду, когда она вырастет и закроет соседский дом. Повесила венок на баню. На крылечко бани веночек повесила тоже. Почистили тут все. Крылечко почистили. Вот. Вот такой венок у меня здесь новогодний висит. Сама делала год 4 назад. Так вот в сарае вешаю на лето, а потом опять выношу. И опять вот так вешаю. Вот здесь вот висит у нас такой фонарик. И у нас дрозды гнездились в дровнике. И вот такое вот на гнездо свили. И когда уже птенцы улетели, я это гнездышко взяла и вот сюда положила. Здесь я же также показывала, декорировала я скворечник. Но это не для того, чтобы здесь птицы жили. Я специально вот так вот птичку туда посадила, чтобы они туда не залетали. Вот. У меня так скворечников-то хватает. Скворечников у нас 3 штуки. Здесь сейчас, кстати, тоже, наверное, покажу. Здесь вот я не пройду сугробы. Вот еще муж скворечник сюда на баню повесил.
У нас тут много птиц вьют гнезда, живут, прилетают скворцы. Ой, солнышко какое, как хорошо. Посмотрите, друзья. Солнышко. Снежок сразу блестит. Вот так красиво. Но в снегу тоже хорошо. Конечно, летом краше. Но от лета тоже от зелени надо отдыхать. На снежок, смотрите. Беленько, все чистенько. Вот тут у нас мангал стоит. Вот до сюда мы чистим. Вот здесь вот, да, дверь в сарай. А там вот уже, тут вот у меня у беседки подиум. И вот здесь вот стоит у нас мангал. Вот тут у меня тоже скворечник. Сейчас покажу вам. Вот видите, тоже скворечник. А тут вон домовенки у меня живут. В окно смотрят на нас, когда мы приедем. Вот уже осталось вот здесь вот очистить. Здесь у нас дровник. Вот еще почистит. И всего. Конечно, много снега ему сегодня досталось. Много, большие он тут участки уже очистил. Потяжело еще вот под машину чистить большой участок. Машину с дороги убираем, так как между заборами у нас здесь на даче узко. И когда, если трактор очищает дорожку, то машину некуда поставить, приходится сюда загонять, убирать. Ну вот так, руки у меня уже замерзли. Пойдемте книжки раскладывать, да чай пить. Сейчас чайку заварю. Ой, хорошо здесь на даче. Прошло минут 20. Такое тепло пошло от печи. А больше у нее тепло идет вот от боков. У нее такие вот рифленые бока. И вот от этих боков такое тепло, такой жар. Приятный. Прям вообще так прям хорошо. Особенно с улицы от мороза приходишь. Хочу еще показать вам календарик. Календарь заказала. Я и дома вешаю. Люблю календари. И дома вешаю, и на даче тоже. Вот у меня на этот год был вот такой. С зайчиками. На каждый месяц разные зайчики были, очень мне нравятся, симпатичные. Посмотрите, какая прелесть. Вот, ну вот уже год заканчивается, и заказал на Валбересе еще один календарик. Вот такого рода календарь, то есть этой же рисунки, это Виктория Кирди, извиняюсь, если неправильно говорю, к сожалению, не знаю, как склоняется фамилия. Вот. И покупала уже у нее в прошлом году дочерям в подарок такие календари. Очень нам понравились они. Вот такие вот картинки прекрасные. И знаете, еще какие-то праздники здесь отмечены. Вот, например, здесь Международный день спасибо, там День горячего чая. Ну, и это очень интересно, особенно для молодых девчонок, для моих дочек. Они это оценили, им очень это нравится. Вот день, например, Деда Мороза и Снегурочки. В общем, вот так вот, такие вот разные-разные картинки. Ну и заказала вот на дачу себе такой же. Всемирный день шоколада, день сюрпризов. Ну, вот так. Не на каждый день, конечно, праздники написаны. Ну, вот так вот часто. Интересно, в общем. Вот сейчас покажу вот такие вот картинки. Вот разные на каждый месяц. И он вот в прошлом году немного другой был. Во-первых, он был формата немножко поменьше. Вот. И вот эти календари на следующий месяц, вот здесь вот уже идет, да, на следующий месяц, эти календарики, господи, они были, вот один календарик был вот с этой стороны, а второй, извиняюсь, руки грязные, это от печи у меня, простите, это от золы, я очистила стекло, она с первого раза так не очень отмывается. В общем, вот эти маленькие календарики были с этой стороны, с этой, а сейчас вот они сделали вот как бы здесь, и формат немножко сделали побольше. В принципе, зачем, не знаю. Чуть поменьше формат тоже был очень замечательный, и места меньше было. Ну ладно, ничего страшного. В общем, календари нам эти понравились. И вот я заказала и себе тоже такой сюда на дачу. Сейчас вот... Нет, сейчас не буду вешать. Все-таки еще 2 недели до Нового года. Пусть повисит у нас вот этот заяц прекрасный.
Смотрите, какой красавчик. Вот положу сейчас пока сюда вот на полочку. И новый календарик подождет еще 2 недельки. А потом на новогодние каникулы приедем и повесим. Скипятила чайник. Сейчас заварим чай. Вот такой у меня тоже старенький заварничек. Правда, его почистить, вы простите меня. Ну, быстрее сполоснешь. Там-то чисто вот внутри. Вот здесь вот каемочка грязная. Люблю чаи, да, знаете, у меня даже видео про чаи, я вам рассказывала, какие чаи-то мы пьем. Здесь у нас тоже. Ну, здесь вот быстрорастворимый. Я совсем быстрорастворимый не пью кофе. Я пью только зерновой, молотый или сама молю. Такой кофе вообще не пью. Вот, ну, сахарница у меня. Здесь вот такой чай, всякой разной сборной. Здесь вот для быстрого приготовления чая пакетики разные. Да, каша даже, овсянка вот у нас есть. Вот такие вот разные пакетики. Гринфилд мне больше всех нравится. Я его покупаю. Здесь вот тоже вот этот чай. Прошлый Новый год старшая дочка мне подарила. Ричард я сама покупаю. Мне нравится чай Ричард. Ну, какой-то какао, травы, которые я сама сушу. Здесь вот тоже баночка с травами, которые я сама насушила. Здесь и малина, и листья земляники, и ромашка, и зверобой. В общем, все, что можно. Вот, сушу тоже. Там травы разные. Завариваем их. Вот сейчас тоже заварю чаек. Муж начистился уже снега. Смотрю, раскраснелся. Куртку расстегнул. Жарко ему. Вот, сейчас придет, будем с ним пить чай. А у меня, видите, для воды тоже графин здесь на даче стоит. И стаканчики вот такие. Это тоже от родителей привезли. Вот графин, стаканчики подарил мама мне. Вот, тоже птички. Видите, у меня везде одни птицы. Вот, люблю я птичек. У меня, кстати, ну, стаканов много, 6 штук. Вот. Вот они тут у меня все стаканчики в ряд стоят. И тарелки-то все здесь на даче тоже с птицами. Посмотрите. Это вот я целый набор, ну, поштучно набирала. То есть у меня такие вот большие тарелки, вот поменьше, еще меньше. И вот тут вот салатники. Не буду уж вам греметь вытаскивать. В общем, мне и тарелки тоже с птицами, друзья. Ну ладно, заварю чайку, попьем. Вот такой у меня тут чай. У меня здесь даже сосна. Вот приросты вот эти вот у сосны молоденькие убираю, да, отщипываю, чтобы она у меня сильно не росла. Здесь, которая посажена около дома. И тоже сушила. И вот в чай. Ну, также и шиповник это мой, тоже с моего участка. Здесь с дачи. Вкусно пахнет. Здесь в баночке уже закончился. Я сейчас вот положу сюда чай. Ой, сейчас я быстренько заварю. Так вот, заварю и прикрою. Вот так. Все, пусть заваривается. Вот, и видите, у меня вот в пакете была еще мята своя. Вот эти же сосны, приросты. Все сюда кладу. Сейчас я добавлю сюда черненького чая Ричарда. Вот. Можно и ромашку еще добавить. Все размешаю. И вот таким образом у меня получается такой мой самодельный чай. Единственное, чем не могу похвалиться посудой, так это чашками. Чашки у меня все вот разные-разные. Ну ладно. Может быть, тоже к весне куплю какие-нибудь чашки одинаковые с птицами. Может быть, увижу где-то. Пока не видела дешевых. Ну, дорогих здесь на даче совсем ни к чему. Ну, вот из дома привожу немножко еды. Холодильник у нас здесь есть. Но в холодильнике, кроме варенья и в морозилке 2 огромных, сейчас покажу, 2 огромных отделения, 2 огромных отделения с тыквами. Вот она, видите, мускады агро какая мускатная, видите, какой цвет у нее. И вот она атлант, видите, какая бледненькая. Вот, атланта целую морозилку. И вот это я столько тыквы вырастила. Никогда не выбрасываю, никому не отдаю, потому что за зиму у нас это все съедается, друзья.
Руки, конечно, вам свои грязные все время показываю. Вот. И варенье здесь вот наверху. Ну, а из дома привожу. Мы сегодня ненадолго, только на весь день с мужем вдвоем. Больше никого у нас нет с нами сегодня. Себе вот еду в контейнере. Ну и ему здесь вот плов и котлетку тоже привезла. Чай согреем, вот хлеб, у нас здесь есть тостер. Вот так использовать корзину люблю, друзья. Вот вместо всяких пакетов, сумок, все вожу в корзинах. У меня 5 видов корзин, от маленького вот до еще больше, в 2 раза, чем эта корзина. Даже когда еду в гости к дочкам, если вожу, им везу какие-то либо продукты, либо подарочки, либо что-то, и всегда вот использую корзину. Вместо, еще раз повторяю, сумок, пакетов, использую корзину, хожу и вообще очень люблю корзины. Так все удобно. Во-первых, ничего там не побьется, не свалится, ни баночка никакая не упадет. Все стоит хорошо, плотненько прижавшись. В общем, люблю корзины. Вот. Ну вот, сейчас мы с ним чай попьем сначала, а пообедаем тоже немножко позже. Сейчас еще только 12 час. Ну, где-то в час мы с ним пообедаем. А сейчас вот я хлебушки подсушу на тостере, намажем вареньем, нальем чаю и попьем чайку. Поставила книги, но почему-то мне казалось, что их больше, а их только даже на одну полку не уместились. Конечно, они все разного цвета, разного размера, ну и что? Буду сама читать эти книжки, что-то перечитывать, а чего-то я и вообще не читала ни разу. Фому Гордеева, вот, например, Максим Горький, не читала ни разу. Возьму да прочитаю. Здесь вот, когда зимними вечерами приезжаешь, время предостаточно, чем смотреть телевизор, так лучше книжку почитать. Ну, остальное все осталось пока как есть. Ну, мне хочется, конечно, чтобы здесь были книги. Но полка это тоже не очень подходит по книге, потому что вот с боков у нее такие дырочки, и книжки просто падают. Надо умудриться, чтобы поставить-то их. Ну ладно, она и так не заполненная. Будем чего-то думать, чтобы как-то подкрепить эти книжечки, чтобы они не падали. Вот, единственное, это вот место для нее нашли мы здесь. Вообще ее хотела под цветы куда-то, либо на балкон, тогда на крыльцо, либо вообще на улицу, либо на крыльцо бани вынести эту полку. Но мне захотелось, вот, чтобы ребенок спал, и все-таки у него здесь вот так огорожено было от двери, потому что вот как бы из прихожей сразу вот попадаешь сюда в комнату, вот на эту кроватку, на маленькую. Мне кажется, что вот так вот немножко огорожено все-таки лучше. Когда он приезжал ночевать, мы недавно только эту полку-то поставили, я вернее. Он сказал: да, баб, хорошо, мне нравится. И мне, говорит, как-то спокойнее засыпать, потому что, ну, как-то головой здесь, да, в дверь тоже ребенку спать не очень приятно. Места мало. Около двери практически кроватка находится. И вот так как бы даже чисто психологически его огораживает. А солнышко у нас уже пропало. Все, ушло от нас наше солнышко. Стало уже пасмурно, но ничего. Все почистили. Сейчас поедем домой. Ну, а на этом я с вами буду прощаться. Немножко показала свою дачу и несколько буквально минут, что мы тут делаем, чем мы занимаемся, когда зимой приезжаем. Я, друзья, желаю вам добра, покоя в душе, конечно же, мира, любви. Всех обняла, жду на своем канале. Пока-пока.